Вітаю, друзі! Мене звати Микола Волохов. позивний Дула, командир підрозділу Пера. Зараз підрозділ знаходиться під Бахмутом. А ця історія про запорізький напрямок. Заїхали ми туди на 10 днів. Всі ці 10 днів були дуже плідні. Ворожий танчик намагався працювати по піхоті. Ми йому не давали це робити, а потім знайшли вороже КСП і знищили. На жаль, були у нас і деякі втрати. Побачити відео. Бажаю гарного перегляду. Швидете, У него скорость, по сути. Танк стреляет. Уже артиллеристы приняли координацию. Короче, не будет сегодня на работы. Супер, повторить. Останни прям супер классно закинули. Есть контроль? Ровно 20? Да. Все, потерпим. где не проезжает, пожалуйста. Ну, РПС-ку типа можешь надевать, но хотя бы броник. Набрать высоту и рассмотреться, что мы видим. По тем точкам, которые отмечены. О, блин, выходы, пацаны. Выходы? А вон выход, А сейчас не Еще то еще, вот. Uh -huh. И там втирая сзади. Да, танчик. Да, вон он. Видно? Да, он за бот ушла. А, вижу дым. Да-да-да, едет, едет, едет. Тут идет раз, два, три. Таких типа прямоугольных поля одинаковых. Налево пошел, пока не Вот он, вот он, где-то тут. Теперь. В сторону возможно. Вот он, вот он. Видишь его? Да. Сталк? Едет, да, вот едет. Вот он повернул, он ехал в этот, а потом повернул. Отзади. Сейчас подожди, чтобы его не поебать. Такая густая посадка, может он там? Ну он обычно заходит, ну сюда он редко, на гневы заходит. Пока вроде он остановился там, потому что сам танчик не видим, но видим за этой посадкой там дымка идет, работающего двигателя. Ну он заехал, и, он заехал и не выехал, И он заехал в нее и не выехал. Вот видишь, думаешь, mm -hmm. хотели, я думаю. Да. Ну пошевелить его немножко, чтобы он

Потом где-то тут проехал. Надо переделать да. слышишь что? Да. Да, после прилета начал движение. Значит, вот, Слушай, а это, куда это очень далеко. Смотри, это от mm -hmm. того места, где мы срисовывали танк. Бля, давайте работать. Снаряды у них есть хорошие. Стреляет. Танчик стреляет. Танк стреляет. Танк ведет огонь. Да, принял, принял. Записываешь? Да. Так, иди. Он заехал в зеленку возле озера. Да. Танк повернул в сторону Рема. Танк начал движение, и уходит. Там да. еще то За посадкой. Вот смотри, в просвете я его увидел Где тут просвет? Вот здесь я его последний раз увидел Скажи, сейчас дадим координат Будем постоянно давать обзор Успеем, чтобы батарея? Да, так и ездит. это, это бронемашина Сейчас будет, да, возле этого ехать Вернись на цель, там только чтобы был выход По-моему, сейчас он будет да. Не, это не он, пацаны, Это не он, это не танк, это не он. Точно это не да. танк. Хотя, если он где-то остановится Ну, давай посопровождаем. Походу, ну, его мы его шухаем, он уходит назад. Он докладывает, скорее всего, что. Я под обстрелом. Я под обстрелом, да, и уходит. Три следи Смотри, за ним. видишь вот он? Да, видишь. Он остановился. Развернулся назад, походу, ехать. Подожди. Да, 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 он развернулся назад, смотри. Ага, -а -а. хорошо, хорошо, сопровождай. Танк развернулся, едет обратно. Танк развернулся, едет обратно. Наблюдаем. Он хочет поработать, мы не даем ему уже второй день. Скорее всего, он отступал после первых приходов. Он часть сама сказала, давай сопровождение прекращаем, ищем выход. Это же дрон, это же никакой? дрон. Солнце Летающий. Истребитель. на перекрестке сейчас ему Сейчас убьем. Уже приняли координаты. Хорошо. Тогда у такое было? Ну Вы стреляете. Вы вообще, ну слушай, там есть Не знаю, что он нет, надо понимать, что на нашей позиции принесут. Танк так... работает, наверное, по своим, чем по нашим. А вот последний приход уже пристрелялся. Отзумся чуть-чуть, мне кажется, это у него нет? И Сколько? Танк стреляет. Танк, танк стреляет. Отзумся куда попал? Хм. Одно говорится себе. Приход. Да? Да. Ну слушай, он дал два своих свою ну это те, что мы видели, может даже и больше. Там точно нет 200 и 300. Там точно, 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 300. А потом через 15 минут они вылезают и тут. Там второй приход будет. Ебать у него скорость, посмотри. Снимай, снимай его, призуми. наблюдаем выходы вражеской артиллерии. Сейчас каруселью поменяем матрикс и готовы корректировать. С позиции, которая работала букса, отъезжает тягач без буксы на ней. Принимай. Сейчас будет приход. Принимай. Очень близко. Артиллерия. Попадение близко. Определяем координаты. И там вообще одна вода. Прилет метров 50. На восток. Давай уже по сторонам света. Реально очень хорошо. Артиллерия, можете ли корректировать по отклонению по сторонам света от цели? Вопрос. Западнее 50 метров, правильно? Да, прилет восточнее. Восточнее 50 метров? А да. надо дать на запад 50. Приход 150. Восток от цели. А проехало, поскольку... Мимо цели? С Востока на запад проехало два грузовика вдоль цели. Он взорвал. Что? Грузовик взорвался. Взорвался? Ты снимаешь? Ну, они без прицепов. Да? Он сдетонировал? Не, он едет дальше. Как он взорвался? И, может из него какой-то выстрел был? Странно. Смотр... А, это О это, Боже, не пугай. Не пугай. Просто, Ты видел, как да, это? да, страшно выглядит. Опять выход оттуда. Выход? Давай дадим точку. Э -э стреляет другое орудие этой батареи. Я понял Жора. Жора, иди сюда С позиции артиллерии противника Наблюдаем еще один выход Но стреляет другое орудие Определяю координаты Вот еще выход Они еще стреляют Там уже два выхода было. Наблюдаем выход с тех Короче, же позиций. Дай, дай, давай им дадим какие-то коры, потом подкорректируем по сторонам света. Ну. Давай вот эти коры. Говори, что это другое орудие. Да. Понял? Да, да, стреляй, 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 стреляй. А, активная а, активная позиция артиллерии, артиллерии. стволков. Ст... Определяем координаты. Да, может быть, но Ну Давай дадим координаты. Вот. Вот сюда. Угу. Ой, хороший был, да? Очень хороший приход, даю координаты. В левую сторону, там она справа, в левую. сейчас Вот сейчас потерь не было, иди, наверное, сюда, короче, там где я. У нас картинка похуже, но она похоже стоит, да, вот там справа посадки. Да, только что приближали, вроде стоит. Одна минута ротация дрона. Сейчас будет картинка. Мы наблюдаем. Я yes плюс. Да, вижу. Угу. Mm -hmm. Они точные. Я думаю, что если они сейчас не да, пожалеют. Да, они точные. Пару снарядов. Это со второго, да, они туда попали? Да, очень хорошо. Сейчас подвестись чуть-чуть. Так, более... Вижу приход, даю координаты. не чуть, чуть ближе типа подвели вот это парк. закончил все Дякую. Он передает сигнал, что вот здесь деревья. И туда точно заезжал Там у них какая-то, может быть Маленький склад бакашечки. Там что-то может быть, раз туда заезжают Там отстаиваются Ну да, типа такая гусая зеленочка может, может ведро с дизелем Может ведро с дизелем Вот это отлично. Чудовое влучание. Супер, повторить. Це та точка, в яку в'їжджала техника, коли мы її спостерігали. Координаты Конечно. рухи, вихід приймаємо. Зуму. Опять перед гаражом. перед гаражом. Куда ты? Да. Дальше? Прямо возле гаража. Вот перед гаражом прямо, да. Вот здесь. Это и украли, Плюс а, гарный прилит перед гаражом. Даю кардан. Я что на может помнить. Ти хочеш ти мені на дітей. В кришу? Плюс, дякую вам велике за роботу. Останні прям супер класно закинули за будівлю. Дуже якісно. Чи в дах? В дах? Нормально, там 200 машини. Коригування. Останнє влучання в дах в дальню сторону даху. Але це теж дуже-дуже круто. Ну, Пацани красавчики. Вони, коли пристрілялись, вони почали давати фугасне. Ну, вони працювали одним, потім почали вторую підключати. И там прям фугасными, ну если они не фугасом работали, там если она заходила, когда она заходила, то там нормально раз я, ху... я такого никогда не видел. Это проблема при запуске. У нас у тебя явно какая-то ошибка с э, спутниками. Ты бы не взлетел при нуле спутника. Что-то есть проблема с дроном, сейчас. Ты не летишь? Я не лечу. Ты садишься? Я не могу, он, он потерял, типа, управление. Выйди вперед больше туда на поле. Давай. Дрон, блядь, не идет к нам, то мы пидем. Антенки, может, выкинь. Полегчало чуть-чуть. Все нормально. Спокойно. По походу минус дрон. Походу минус Сейчас, дрон. не кипишу Есть? Тащи. Есть контроль? Нет. Где ты? Над вражескими? Да. Ровно над вражескими? Да. Все, потерян. Летит, летит. Летит? 16. Давай, давай, давай. давай! Ты сбавил высоту? Алло. Алло. Да, небо, у нас форс-мажор. Надо артиллерия туда, куда он сел. Мы знаем точную точку. Разъебуете. Павел Юрійович, командир взводу сказав, що Адам Джорджіч буде отомщен. Прощавай, позиція. Ми будемо за тобою скучати. щель попробуй. Щель. Хлопці, до встречи! Я прихожу к выводу, что э, мы могли только с Микалочкой победить эту ситуацию. Да даже не с Интуицией какой-то. Интуиция. то, что, мы с тобой говорили, типа, ты взлетаешь. Вот, вот, это единственное, что, чем мы могли зарабатывать. Ну, если бы не потеря дрона, то можно было бы сказать, что выезд вообще безупречный. Классно, но это для нас новый опыт.